В общем, я не болела в детстве ветрянкой, наверное, потому что я не ходила в детский сад. Все мои знакомые, подружки болели, как бы, а я нет. Ну, думаю, ладно. Как-то я никогда об этом не задумывалась. Вообще, ну, не болела и не болела. Все было нормально. И вот было мне 20 лет, по-моему, да. Это я только перешла на 2-й курс. Угу.